Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans la 5e semaine de l'apprentissage à distance. Aujourd'hui, on continue à parler du passé composé, mais déjà dans le contexte des verbes qui sont conjugués avec l'auxiliaire être. Продолжаем говорить о passé composé в контексте тех глаголов, которые спрягаются в этом времени не со вспомогательным avoir, а уже со вспомогательным глаголом être. Поговорим сегодня, что это за глаголы, как их быстрее запомнить и что нужно учитывать во время их спряжения. Базовый принцип остается прежним. Composé означает, что глагол в этом времени, passé composé, состоит из двух слов. Первое слово — это вспомогательный глагол, просто в этот раз это уже être, а не avoir. И второе слово — это третья форма глагола, которую мы называем participe passé. Итак, какие глаголы у нас спрягаются в passé composé со вспомогательным глаголом être? Первое — это так называемый le verbe de la liste. У нас будет конкретный список глаголов, которые мы будем запоминать наизусть. Сегодня мы познакомимся с двумя способами быстрее запомнить эти глаголы. Второй случай — это le verbe pronominaux, возвратные глаголы. Например, они у нас были в такой теме, как le quotidien, когда мы говорили о распорядке дня. В любом случае, le verbe pronominaux мы распознаем по приставке se. Например, se détendre, se coucher, se promener, se laver и так далее. Сегодня мы фокусируемся на первом случае, le verbe de la liste, поскольку мы идем от простого к сложному, и когда мы будем учиться спрягать le verbe pronominaux, мы также должны будем учитывать вот эту приставку se. Это чуть-чуть сложнее, поэтому сегодня мы остановимся на первом случае. Какой бы вы глагол ни спрягали, глагол из списка или возвратный глагол, общее правило гласит: le participe passé prend la marque du masculin ou du féminin, du singulier ou du pluriel. Это значит, что к третьей форме глагола participe passé вы при необходимости будете добавлять букву «э» для того, чтобы обозначить женский род, или букву «с», когда вам нужно обозначить множественное число. Если у вас подлежащее представляет собой существительное женского рода и множественного числа, соответственно, вы добавляете обе буквы и «э», и «с». Когда мы спрягали глаголы со вспомогательным avoir, мы ничего не добавляли, каким и подлежащим не было. В этот же раз мы в каждом предложении будем думать, какое у нас подлежащее и нужно ли нам что-то добавлять к participe passé. Рассмотрим это на примере aller. Aller — это глагол из списка. Глагол у нас третьей группы, поскольку спряжение у нас, он спрягается не совсем по правилу, у него присутствует в настоящем времени отдельные формы, которые не сочетаются с правилами глагола первой группы. Итак, в passé composé глагол aller у нас будет спрягаться следующим образом. Pierre est allé au cinéma. Pierre подлежащее, c'est le singulier, c'est le masculin. Соответственно, к participe passé мы больше ничего не добавляем. Здесь у нас все просто. Дальше. Florence est allée en Normandie. Здесь уже мы обязаны добавить букву «э» к participe passé, поскольку подлежащее представляет собой существительное женского рода. Как вы слышите, и здесь aller, и здесь то же самое. На слух мы не чувствуем никакой разницы, однако на письме разница очевидна. Эту разницу вы обязаны отображать, вы обязаны согласовывать participe passé, добавлять нужное окончание, иначе получится конфузная ситуация. Например, когда текст в passé composé должен писать молодой человек, может возникнуть такая ситуация, что по предложению будет видно, что писала как будто девушка. Или например, текст был просто списан например, у одноклассницы. Или наоборот, когда текст passé composé нужно писать девушке от первого лица, а по тексту получается, что пишет мужчина. Соответственно, опять же, либо человек не выучил грамматику, не выучил этот пункт в passé composé, либо человек просто списал. Чтобы не допустить такой конфузной ситуации, мы обязаны согласовывать participe passé. Pierre et Florence sont allés à Cannes. Здесь у нас уже смешанная компания Pierre et Florence. Третье лицо множественное число. Мы показываем это в глаголе être. Он у нас спрягается дальше. И здесь мы добавляем уже S, la marque du pluriel. И последний вариант. Julie et Florence sont allés à Bordeaux. Опять мы никакой разницы не чувствуем на слух. Везде мы слышим aller, а на письме мы добавляем уже и E, и S, поскольку Julie et Florence, ce sont deux femmes, deux filles.
Как я уже сказала, aller — это глагол из списка. Этот список можно учить двумя способами. Первый способ — это запоминать пары антонимов. Как вы видите, антонимы доступны не везде, но заучив хотя бы антонимы, вы уже запомните половину этого списка. Итак, глаголы из списка это retourner. Retourner означает поворачивать или возвращаться. Passer означает в данном случае проходить. Passer — это особенный глагол, он также может спрягаться с is avoir, passé composé, но тогда у него уже будет другое значение. Следующее мы можем представить как антонимы. Например, venir — это приезжать, arriver — прибывать, entrer — входить. Здесь у нас наоборот. Aller — идти куда-то, ехать, partir — уезжать, то есть обратное от arriver, и sortir, в отличие от entrer, это наоборот выйти. Rester у нас означает оставаться. Naître — рождаться, mourir — умирать. Еще одна пара. Monter — подниматься, descendre — спускаться. Опять пара антонимов. И еще два глагола — это devenir, означает становиться, как в английском слово become, и tomber — это падать. Как вы видите, здесь глаголы и первой группы, и третьей группы. Здесь нету какого-то четкого правила, что только глаголы определенной группы могут состоять в таком списке. Здесь просто нужно учить наизусть. Второй способ учить такие глаголы — это запомнить аббревиатуру. Эта аббревиатура составлена из первых букв глаголов из списка. Но если мы сравним этот список, где у нас представлены антонимы, и сравним аббревиатуру, то в данном случае у нас 15 глаголов, однако, учив аббревиатуру, у нас получается 17 глаголов. Это получается из-за того, что с некоторыми глаголами мы можем делать однокоренные слова. Например, entrer — это входить, а rentrer — это возвращаться. Venir — это вернуться, а revenir — это, как получается, вернуться еще раз. То есть приставка re у нас означает сделать что-то опять. Например, от partir вы можете сделать repartir. Voilà. Из-за этого получается больше, на первый взгляд, больше глаголов, хотя на самом деле база у нас прежняя. Итак, аббревиатура у нас выглядит следующим образом. Dr. and Mrs. Vandertramp. Или Вандертрамп, можете говорить с русским акцентом. Здесь увеличивается число глаголов только вот за счет того, что у нас здесь образовано. Revenir, venir у нас также здесь присутствует. И опять entrer — входить, rentrer у нас имеет значение возвращаться. За счет этого получается как бы на два глагола больше. Voilà. Итак, если мы говорим о participe passé этих глаголов, конечно же, быстрее всего мы запомним глаголы, которые принадлежат первой группе, также глагол aller, который у нас числится в третьей группе, потому что здесь participe passé мы делаем по правилу. Это мы учили, когда мы начинали говорить о passé composé. Правый же столбик, опять же, нам придется запоминать третью форму наизусть, но, как вы видите, окончания здесь похожи. Например, у нас есть окончание «ü», venir, venu, devenir, devenu. Соответственно, если вы знаете participe passé venir, вы сделаете participe passé devenir и revenir. Partir и sortir похожи также с своими окончаниями у participe passé. Дальше. У глагола naître третья форма читается как né во всех вариантах. Mourir. Participe passé или третья форма здесь будет отличаться не только на письме, как и все остальные глаголы, но и также на слух, потому что мужская форма читается mort, все по правилу, женская форма morte. Descendre. Третья форма participe passé descendu. Voilà. В данном случае мы учим participe passé наизусть. Но так как мы говорили, что participe passé, знать эту форму, это только 50%, посмотрим еще раз на спряжение целиком. Итак, когда вам нужно спрягать глагол из списка, и когда мы в будущем будем спрягать возвратные глаголы в passé composé, спряжение у нас выглядит вот таким образом. Je suis venu, tu es venu, il est venu, elle est venue, nous sommes venus, vous êtes venus, ils sont venus, elles sont venues. Здесь, получается, вам нужно
наизусть знать спряжение глагола être в настоящем времени. Это первая часть успеха, то есть мы спрягаем вспомогательный глагол в нужной нам форме, в нужном лице, и затем подставляем к нему participe passé. Это спряжение общее, это значит, что буква стоит в скобках, потому что здесь нет конкретного контекста. Если бы нам нужно было делать предложение, и мы точно знали, что подлежащее у нас представляет собой существительное женского рода, тогда мы эту уже не ставили бы в скобки, а мы писали это слово целиком. По поводу «vous» мы говорили, у нас есть 4 варианта развития событий. Это когда мы обращаемся к одному человеку вежливо, и это мужчина. Второй вариант, когда мы обращаемся вежливо к одному человеку, и это женщина, тогда мы добавляем Третий вариант, когда мы обращаемся к группе людей, и это смешанная компания или мужская компания, тогда будет venu с «s» на конце, и уже полный вариант venu из и с «s», когда мы обращаемся к группе женщин. Voilà. Это все, что нам сейчас нужно знать о passé composé тех глаголов, которые спрягаются со вспомогательным глаголом être.